<свист> <свист> да, да. баян, <Бо>. ведь <свист> здравствуйте. замечание может инспектор ДПС как Усик Усик? да мы с вами когда-то уже встречались но 625 да хорошо да, помните меня? ну вроде бы помню вы рядом с движениями соблюдали как это я не соблюдал я просто говорю в том что если вы имеете всю дорогу да эту дорогу две полосы в одном направлении какой вы полосы должны крайне правы так а там ехал передо мной автомобиль вы не Нет, заметили не, ну он просто ехал где-то со скоростью километров 60 в час, а я где-то ехал 75. Не, я просто говорю о том, что он проехал, видите, как вот, него проезжает, она едет, потом сзади другая машина. Если бы он на уровне с вами ехал бы, я просто вам не говорю, что он ехал, наказывается, я вам просто говорю, что надо соблюдать радость движения. Нет, так дело в том, что смотрите, я же собирался опережать вот здесь вот, тут еще по две полосы в каждом направлении. Вот она <към> впереди едет, вы же сзади едете. Вам же не проблема а ехать за ней. Но я же вот так вот не должен выскакивать перед не, ней? не, я вам говорю то, что когда у вас дорога свободная, вот у вас, там просто в правилах как написано? Выезд на крайнюю левую полосу для чего? Для поворота налево, развороту и опережения. Ну а да, правильно? так я опережал. не, я просто говорю, что как я вижу так заранее, вы ехали в той полосе. Если в следующий раз нарушите, у нас камеры стоят на пикапе, Видимо, mm, не не видел. А Фигу? можно ваше удостоверение посмотреть, конечно, пожалуйста? Сомневаетесь, что сотрудник милиции? Да не, не сомневаюсь, но просто данные же нужно ваши записать. Ну, конечно, без вопрос. Дай, пожалуйста, папа. Сейчас, секунду, пожалуйста. Я возьму, куда записать. Кто вот вроде визуально помню? Документ. А? А, так у вас там хорошо освещено. Гуся да. Дмитро да. Григорович. Спасибо. Что-то еще надо? Да не вроде ничего. Все нормально? Ну конечно. Если вы еще нарушите, такое саморушение. На на да дело в том, что нарушения-то не было, инспектор. Нет, я вам говорю о том, вы возьмите на заметочку. Как вы записываете мои нецовы, так возьмите на за замету. Нет, так вы хотите... Подождите, инспектор, давайте так, чтобы уже до конца общаться. Ну, по-честному, да? Вы хотите сказать, что я только я что нарушил, да? Так я же не нарушаю вообще. Вы услышали меня? Нет, я не могу понять. Смотрите, если вы останавливаете, не не вроде бы как бы говорите, что я нарушил. Если вы считаете, что я нарушил, то я настаиваю на том, чтобы вы составили протокол об административном правонарушении. Если вы не считаете, что я нарушаю, то тогда, ну, как-то я не знаю, тогда как смысл, расслабить? смысл остановить. Ярослав Ярославович. Ярослав Ярославович. Ярослав, Ярослав, да? Ну да. На Мне с вами просто извините за не, неприятно с вами общаться. общаться. Ух, неприятно. ничего себе, инспектор. Вы извините меня, пожалуйста. Нет, да, нет, да. Я вам, вас предупреждаю. Предупреждаете? Вам И говорю, нет, так... что, замечание что предупреждение? или предупреждение? Не нарушайте. Вы слышите или нет? Может вы с вашей точки зрения это не считается нарушением? Или вы говорите, что машина была возможна? Так, на видеорегистраторе все есть? Нет, да без вопросов. Видеорегистратор это плюс, если честно сказать. Потому что случается много аварий, и видеорегистратор помогает, в Согласен ли Конечно. Это я плюс, это только за. Если у каждого человека будет видеорегистратор приезжаешь на аварию лучше разобраться кто виноват а кто не виноват потому что очень много людей ездит много подставлял и все остальное вы сами знаете что могут вас ударить и а потом сказать что вы еще что вы виноват так что будьте бдительны не нарушайте.